Ну, начались вопросы, почему нет сейчас понимания у мэра и депутатов. Значит, в предыдущей сессии, до того, как мэра снимали, должна была спокойная быть черговая сессия Кинской міської рады. Но вопрос в чем? На этой сессии должны были рассмотреться, как я, я считаю, на, мое, на мой взгляд и взгляд моих товарищей депутатов, вопросы для города критические. КМЦ, который клиника медичный центр находится на Карла Марса, его должны были перевести эту землю под застройку. То есть и на некоторых комиссиях, в которых мэр приходил и было давление на депутатов, чтобы они голосовали по поводу перевода этой земли. И второй вопрос скандальный, это был адмирал Клуб. Им тоже затверждение 12 гектаров выдачи этой земли. То есть, которая для города одна только потеря. То есть, ничего они как бы городу не приносят. И мы мэру выдвинули вопросы. То есть, я лично говорил, это в кабинете мэра были, присутствующие некоторые депутаты. Я говорю, Владимир Данилович, снимите эти скандальные вопросы, или мы эту сессию будем блокировать, будем срывать и не допустим хищение приблизительно 25 гектаров нашей Ирпенской земли. Это я имею в виду КМЦ, там около 11 гектаров, 12 и 12 гектаров, это книжечка возле Адмирал Куба. И сейчас сложившийся коллапс, который у нас есть, нет у мэра э, с депутатами понимания. То есть я считаю, это Майор, из в смысле у Скоржинского? Да, у да, нету Что? с депутатским корпусом сейчас понимания. Это из-за тех вопросов, которые он хотел протянуть, которые хотел пролоббировать с э, прошлым губернатором области, который как бы курировал, и которых депутатов многих вызывали в разные структуры, то есть от мин доходов до других э, э, МВДшных структур, да, и напытались давить. То есть на меня было определенное давление, но как бы мы по Ирпеню остались и при своем мнении, что эту землю никуда не отдадим. И у нас выдвинули мы встречное предложение, что вот это, которое КМЦ, центр, если нет нету денег сейчас строить и все, перевести как э, под парковую зону, оставить людям парк. Это все. На что мы получили негативный ответ? То тобто, есть я считаю и говорил, и буду говорить, что там должен быть парк. А если адмирал Куб 12 гектаров хочет выкупить это, пусть он выкупает по рыночной цене и пусть понаполняется бюджет города РП. А кому, кому належить цей адмирал Куб? Ну, адмирал Клуб, я насколько знаю, належит дочке покойного министра внутренних дел Кравченко. Так это была одна из причин то что я я, было да. высловано недоверие миссионерскому значит, значит, одна из причин, которая была, это были земельные скандалы по поводу книжечки и по поводу КМЦ. То есть я считаю, что эта земля должна остаться клиникой Медицинского центр в Ирпине. То есть и при в другом, вот сейчас секретарь, кто у нас... Выбрали правильно и с ошибками Богдана Емеляновича. Но я не думаю, думаю, сейчас в данный момент он не допустит раскрадания этой земли. А скажите, що таке питання, а це что, тільки один выпадок, что <плес> <плес> такий тиск на депутатів з, зі стороны міського були, були, осінню был. У нас скандал по моєму округу, БКЗ, в которой 30% теж выделили під забудову незаконно, продлили до